Ну, у нас сегодня по плану второе озеро порыбачить сетями. С утра -1. Вчера передали в Вологде, снег выпал. А я даже не знаю, Вологда для нас-то жуткий юг. А у нас пару снежинок вчера выпало и все. Эх, это все ерунда. Я вот зимой купил на бобров бороться капканчик. А сейчас меня жуткие сомнения взяли. У нас тут Мишка с лосей перешел 100% практически на бобров. Что около одного озера бегает, потом перебегает на второе озеро, там бегает. Все норы разрыл, которые увидел, по крайней мере, и где кто шевелился. Там, где я ездил позавчера, так там вдоль берега он там высокую хвост вытоптал. Прямо вдоль берега бежит и, не знаю, смотрит. Это привело к тому, что, во-первых, бобров резко меньше стало. Там каждый год валили тучи деревьев, а тут все деревья стоят. Так что медведь против лесорубов классно действует. Это один момент. А второй момент. Если я этот капкан поставлю, вместо бобра там медведь попадется, думаю, он сильно обидится, как думаешь? На опыте проверить. Не надо. Медведь подранок обиженный нафиг надо. Поэтому я, бог с ними, с этими бобрами, я за их поимку заплатил, но пускай пропадут, чем с обиженным медведем встречаться. Ну что, поехали. Ну, сегодня я взял проверить Бродний Тигар. Там написано, тепло сохраняет. Тепло сохраняет точно. Я вот сейчас иду, вон 50 метров еле-еле прошел. Вроде даже жарко ногам. Это может и ерундой стать, потому что голенища достаточно плотные. Может оказаться так, что мои ноги опять из строя выйдут. Так, ну что ты тут наклонилась? Посмотрим. Не выйдут ли суставы ног от этих достаточно плотных сапог. Так, выходим на болото. Ну, летом этот ручей высыхал. Ух ты, наполнился. Водой болото наполняется по полной программе. Болото с водичкой стало. Ну, ветрова. Мимо тропы, и то хорошо. Так, это что? Еще ветровальчик милипузерный на дорогу постаралась перекрыть. Оставлять не буду. Ой. Ух, какая! Ну, можно проходить. О, красота! Ура! До озера дошли. Угу. Вода какая-то мутная. Интересно. С чего это такая мутная? Ну что, Валерий Батькович, хорошая работа начинается с хорошего перекура. Уток нету. Вода какая-то серая, интересно. У рыб всех праздник какой-то, и они, у них бал на дне. Муть подняли все. Ты думаешь, кто-то бутылку водки туда уронил? Ну, скорее всего, точно какие-то водоросли. Тузик, я туда не иду. Ну что, Розочка, пора поработать. Напоследок. Весло здесь, где-то черпалка тоже здесь, пригодится. Ну что, поехали кататься. Ого, тут самому раньше лодки. Ой-ой. До кучи чуть тузика не задавил. Но он с реакцией шарахнулся. Эй, что там, бобров ищешь?
Валерий, а количество бобров явно уменьшилось. Дно оголяться начало, берег оголяться. То есть вода опускается. Точно ведь вода падает. Кубышки даже вон на суше остались. Ну, Валерий Батькович, я поехал. Так, ну, ведро-то я взял ягоды посмотреть, чернику. А то молоко взял. С черникой вкуснятина. Ох, она еще не хочет подъезжать. Давай. Фу, еле спихнул. Так, я сейчас сделаю с Арти Морталя GoPro, который удерживает воду. Пока я кругом озера крутанусь, поставлю около первой сетки посмотреть, как рыба плавает и вообще плавает ли. А дай бог еще и попадет. Ну-ну, посмотрим. Реально серо-мутная какая-то вода. Ну, кидаем по старым местам. Что придумывать новое, когда на старых попадается? Стоять. Вроде под лесом должно быть тихо, а сдувает потихоньку. Поплавал сюда. Выдр вроде не видно последний год. Зимой ушли. Ветер гонит, в принципе, куда надо почти. Пользуемся моментом. Почему бы не использовать этот ветер? Ну, давай. Шо остановился? Какой-то ветер хитрый. Увидел, что помогает, и перестал поддувать. Ну, тырдоколь. Тыр это наполнись, покоми и коль, еще и останься. Ух ты, какая глубина! Сетку лучше оставлять в расплавленном виде. Ну что, ставим в воду нашу одну камеру. Где камеру-то поставить, а? Вдоль сетки на глубину. Там вроде больше рыбы в прошлый раз попадало. Правда, я говорю, что вода упала и сильно все изменилось. Так, ну что, приятель, помочимся? Так, стоит. Ну, на полметра глубины. Ладно, поехали. В темноте за третий сорт пойдет. Из болота тащить бегемота ерунда. Хуже, труднее сырой, очень сырой лес. В лесу костер развести, чтобы погреться в холодрыгу. Мы только со второй спички зажгли. Вторую сетку поставим подальше, чтобы больше охват был. Еще в прошлом году сетку привязывал здесь, на эти кустики. Вода упала, оголила бобриную нору, свежих следов абсолютно нету. Как медведь там поразорял плотину, как ему столько сил хватило. Там же плотины-то мощняцкие у бобров. Ну, вода упала и много чего изменилось. По крайней мере, сетки мы уже сюда не поставим. Тут мелкота одна стала. Так, а что мы только на старые места? Поставлю я на новенькие. Посмотрим. Ну, условно новенькое. Условно скажем, то же самое, только по-другому. Так, ветер. И куда? Ну, это разве ветерок, это ерунда, мелочи жизни.
Как я понимаю, бобриный период практически подошел тут на этих озерах к концу. Ну, наверное, мясо вкусное, раз медведь на них перешел. И так капитально их проредил. Таких редко стало. На бобриную плотину, конечно, не ходил, но я думаю, что просто их мало стало, а если они остались еще. А может, и всех съел медведь. Всех съел, плотину поддерживать некому стало, и плотина потекла. Большая вероятность. В принципе, плотины же каждый год поддерживать надо. Весной большая вода сносит частично. Доделывать надо. То есть за плотиной надо следить постоянно. А раз вода упала, и упала прилично, либо бобры убежали, либо их съели, Мишка тут все истоптал. Ты чё, скотина? Это я хорошо капкан не взял. Тут вместо бобров бы сейчас Мишка попался. Я пришел бы, он тут матюгался по медведю. А подранок дюже опасное дело. Ну, тырдаколь. Ой-ой-ой. Ни хрена себе. Вот ты, тигар, блин. Блин. Все-таки толстая резина. Вряд ли сильно хорошо. Медведь, медведь, напугал бобров. Хрен там медведь. Это не медведь бегал, это лось, вон край берега бегал. Ну, ясное дело, он страшнее медведя. У него рога еще есть. Лось, когда шел, тут твердая основа, он глинистая. Я вон никакого следа не оставляю. А он тяжесть есть, копытца свои свел, и след достаточно маленький получился. Наверное, из-за лосей убежали бобры с этого озера. Ладно. По сути дела, в природе произошла саморегуляция. Развелись бобры, мишки прибежали, покушали. Так, ладно.